Газовые переговоры в трехстороннем формате. Украина, Европейский Союз и Россия. Центральная избирательная комиссия продолжает подсчет голосов на внеочередных парламентских выборах. Шестерка входящих неизменно. Международная федерация футбола опубликовала официальный видеоролик Чемпионата мира по футболу 2018 года, в котором Крым изображен как часть России. Добрый вечер. На БТБ новости в студии Оксана Гуцайт. К уполномочил полномочил министр энергетики и угольной промышленности Юрия Продана на подписание протокола о поставках российского газа в рамках зимнего пакета. Этим же документом согласован сам проект протокола между Украиной, правительством Российской Федерации и Еврокомиссией. Кроме того, там указано, что окончательно газовый спор между Украиной и Россией должен решиться в стокгольмском арбитраже. Отмечу, что вчерашние встречи в Брюсселе пока не поставили точку в переговорном процессе, который длится уже несколько месяцев. Подробности в сюжете Виталий Литвина. Кабинет министров Украины окончательно утвердил текст протокола, определяющего украинскую позицию в рамках трехсторонних переговоров по обеспечению поставок газа в Украину и Евросоюз в зимний период. Киев согласен подписать документ только в трехстороннем формате. Свои подписи должны поставить представители Украины, Евросоюза и России. Кроме того, страна готова выплачивать долг за потребленное ранее голубое топливо по цене 268 долларов за тысячу кубометров. Позиция Украины Позиция Украины. Общее количество газа мы можем оплачивать по цене 268 долларов. Газпром может, «Газпром» может трактовать это по-своему. Но наша позиция, что уже поставленный в Украину газ будет оплачиваться по цене 268 долларов. Украина настаивает на формульном определении цены на газ с учетом цены на нефть. По расчетам украинского правительства, стоимость российского ресурса до конца года должна составлять не более 378 долларов, а в первом квартале 2015 года 365 долларов за тысячу кубометров. Объемы поставок газа Украина определит сама. Согласно предварительным договоренностям, Украина должна оплатить часть долга до конца октября, оставшуюся часть до конца года. Это было предложение Европейской комиссии, сделано еще месяц назад. То есть вот сумма долга 3,1 миллиарда долларов, это и есть цена 268 с хвостиком там как бы оплаты за газ, который был потреблен Украиной в четвертом квартале прошлого года и во втором квартале текущего года. Во время закончившихся накануне поздно ночью переговоров стороны так и не смогли достичь консенсуса. Отложенная на утро пресс-конференция позже была отменена, а российская делегация покинула бельгийскую столицу. С оговоркой, как только Евросоюз и Украина смогут договориться о решении финансового вопроса, представители «Газпрома» тотчас же прилетят для участия в решении кризиса. Финансовая проблема одна из самых сложных, это безусловно и прекрасно российская сторона знает, что какая ситуация экономическая в стране и Украина потеряла от этого военного конфликта, аннексии территорий десятки миллиардов долларов, да, почему-то об этом никто не говорит и, естественно, что страна находится в чрезвычайно фактически сложном финансовом состоянии. Тем не менее, украинская сторона нашла средства для оплаты текущих поставок газа в ноябре декабре в объеме 4 миллиарда кубометров. Вместе с Еврокомиссией страна в течение недели прорабатывала вопрос с Национальным банком Украины, с международными финансовыми организациями МВФ, ЕБРР. Россия уже подтвердила намерение поставлять газ, как только будет подписан договор. Вероятность того, что стороны сегодня окончательно подпишут так называемый временный зимний пакет, очень высока. Об этом в своем фейсбуке сообщил руководитель «Нафтогаза» Андрей Коболев. По его словам, все детали будут обнародованы после подписания документа. Виталий Литвин, Олег Павлюченко, БТБ. Снижение мировых цен на нефть сказывается на украинском рынке светлых нефтепродуктов. За последнее время стоимость бензина на большинстве сетевых АЗС снизилась от 50 копеек до гривни за литр. Эксперты прогнозируют дальнейшее снижение стоимости ресурса. Теперь стоимость горючего формируется, исходя из обвала мировых цен на черное золото. Кроме того, эксперты прогнозируют и снижение стоимости газа для Украины, поскольку в формуле по расчету цены ресурса присутствует и ценовой показатель нефти. Это прекрасно скажется на украинском и розничном рынке нефтепродуктов и на украинском газовом рынке, потому что у нас привязка как бы идет к нефтепродуктам, к мазуту, вот и цена на нефть напрямую влияет на это, поэтому соответственно как бы и цена на газ, если будут договоренности, в, она может может опуститься там где-то к планке 320-340 долларов, это та цена, которую вот, даже по действующему контракту вот можно будет Украина сможет сможет получить. Более чем на гривну уже снизилась цена в отдельных сетях и пока динамика ну, неплохая, по крайней мере, есть основания того, чтобы цены на бензин сохранялись там, в пределах 15, 50 16 до конца текущего года. Может, даже немного еще и подешевели. Евросоюз выделил 647 миллионов евро на уменьшение газовой зависимости от России. Основная часть помощи поступит в страны Центральной, Восточной и Юго-Восточной Европы. Финансовая поддержка этих стран направлена на повышение энергобезопасности Европы. Об этом сообщили в Еврокомиссии. И подчеркнули, что финансовые ресурсы также будут направлены на завершение формирования единого европейского энергорынка. Центральная избирательная комиссия заканчивает подсчет электронных протоколов участковых избирательных комиссий. Согласно их результатам, в парламент проходят шесть партий. Подробности и результаты последних подсчетов знает наш корреспондент Оксана Опрышко. Она на прямой связи со студией с Центральной избирательной комиссии. Оксана, сколько электронных протоколов подсчитано? Ждем от тебя подробностей. О количестве электронных протоколов немножко дальше. Сейчас скажу, что сегодня Центр избирком пересечет экватор по количеству принятых от окружкомов оригиналов протоколов с мокрыми печатями. С учетом оставшихся всего, сегодня планируют принять более 100 оригиналов протоколов от более 100 окружкомов. Таким образом, останется принятие оригинала еще чуть более от 90 окружкомов. Ну и одно из первых в Киев сегодня доставило оригиналы протоколов. Избирательная комиссия 107-го прифронтового округа Луганской области принимали членов этой комиссии в Центре избиркоме секретно, дабы сохранить безопасность. Членам избирательной комиссии съемочным группам не разрешили снимать. По итогу к принятым от избирательной комиссии документам не было вопросов и вот как работу этого окружкома оценили в Центре сберкоме. Мы вам очень благодарны за точное подведение итогов. Надеемся, что у Центральной избирательной комиссии не будет оснований обязывать вас вносить изменения в основные итоги с пометкой уточнения. Мы желаем вам всего лучшего и просим передать наши пожелания всем вашим коллегам. Было сегодня в центре Сберкоми несколько острых моментов. В частности, к полудню возле здания ЦИК собралось несколько сот представителей партии Свобода, которые обвиняли окружные избирательные комиссии преимущественно из Донбасса в фальсификации результатов выбора. Якобы некоторые из них завышали явку существенно в пользу оппозиционного блока, из-за чего партия Свобода и не набрала недостающие три десятых процента голосов и не прошла э, в парламент восьмого созыва. Э, предлагаю послушать претензии партии «Свобода» к избирательному процессу. То, что показывает ЦИК, завышение явки на востоке Украины в Донецке и Луганске. Понимаете, для того, чтобы свобода не прошла, нужно было завысить явку на 40 тысяч избирателей. Не на 400 и не на 4 миллиона, что и было сделано по нашим данным. Только по тем фактам, где поймали за руку в Донецкой и Луганской областях. В итоге представители партии Свободы встретились с руководством центра Центризбиркома и договорились сверить данные, которые есть у, э, у партии и которые поступают в Центризбирком от окружкомов. Если же найдутся э, разбежности, договорились э, провести расследование и возможно даже пересчитать результаты выбором по проблемным округам. Ну и еще один острый момент был по 30 округу Днепропетровской области, где по одному из округового округов депутат-самовыдвиженец Олег Захарольский обвинил членов избирательной комиссии в воровстве более тысячи голосов в пользу, в пользу другого кандидата в депутаты. В ЦИКи пообещали разобраться в этой ситуации. Центральная комиссия. Центральная избирательная комиссия будет принимать решения по данному округу по результатам всестороннего системного анализа, внесенных в протоколы цифр. Я думаю, что нам, возможно, придется в большей степени задействовать помощь правоохранительных органов касательно изучения уровня аутентичности поданных в ЦИК образцов от участковых избирательных комиссий. Ну и до сих пор в центре сберкома нет полной электронной информации от окружкома. не достает три десятых электронных данных от 8 окружных избирательных комиссий. Общая картина электронного голосования пока неизменна. По предварительным данным побеждает 6 партий. Лидирует Народный фронт с показателем 22,16%. И замыкает шесть партий с показателем почти 5,7%. Окончательные официальные результаты итогов выборов в Центре избирком согласно законодательству должен объявить не позже 10 ноября. Спасибо, Оксана. На целый день с нами на связи с Центральной избирательной комиссией была наш корреспондент Оксана Опрышко. При создании коалиции в Верховной Раде важно, чтобы не повторилась история 2006 года. Об этом предостерегают политологи. Говорят, что тогда было два коалиционных соглашения, что внесло раздор в парламент. Политические эксперты утверждают, проект соглашения должна предлагать та партия, которая в новый парламент приведет наибольшее количество депутатов. Учитывая, что в Украине смешанная избирательная система, большинство кандидатов пройдут от блока Петра Порошенко. По предварительным подсчетам их будет 132. Соответственно, коалицию нужно строить на базе предложений этого этой партии. Країна э, перебуває э, мало того, щоб в Страна находится фактически в состоянии войны и оккупации на значительной части территории. И в таких условиях начинать колясаду не просто безответственно. Это преступление перед демократией, перед украинским народом, перед украинским государством. Если, не дай бог, наши политики пойдут этим путем, эта дорога приведет их ровно туда, куда привела их предшественников. Если, не дай бог, наши политики пойдут этим шляхом, эта дорога приведет их ровно туда же, куди привела їхніх попередників. Выборы в Украине прошли честно и прозрачно. Об этом заявил глава наблюдательной миссии от Европейской сети организации по наблюдению за выборами Сержант Павличич. Представители миссии следили за ходом голосования на большинстве избирательных участков страны. По словам Павличича, на отдельных участках имели место технические грехи членов комиссии. Также было зафиксировано незначительное количество нарушений процедуры голосования. При этом единичные случаи не могут повлиять на итоговые результаты голосования, подчеркнул глава миссии. Выборы прошли прозрачно. Практически не было зафиксировано нарушений избирательного законодательства по всей стране. Сейчас мы ожидаем объявления итоговых результатов и надеемся, что нарушений не будет и впредь до официального объявления итогов выборов. За сутки в зоне АТО погибло 7 военных служащих, еще 11 ранено. Об этом заявил спикер СНБУ Андрей Лысенко. Ситуация на востоке Украины характеризуется ростом активности разведывательно-диверсионных групп противника, а также увеличением интенсивности и количества обстрелов. Так, из в артиллерии, танков и минометов террористы обстреляли позиции сил АТО в северо-западных окрестностях Донецка и местный аэропорт, который по-прежнему остается под контролем наших бойцов. Кроме этого, боевики неоднократно обстреливали места дислокации украинских военных. В Донецкой, области, В Донецкой области террористы обстреляли позиции сил АТО около населенных пунктов Славная, Майорская, Горловка, Дебальцева, Березовая, Малорловка, Санжаровка. В Луганской области неподалеку от населенных пунктов Крымская, Сокольники, Чернухина, Золотое, Миус, Опасное, Счастье. НАТО потребует объяснения от России, об этом заявил министр обороны Польши Томаш Симоняк. Альянс возмущен сверхактивностью российских военных самолетов в небе над Европой. В частности, они были замечены над Балтийским, Северным и Черным морями, а также Атлантическим океаном. В ответ на это в небо были подняты истребители стран НАТО. Похитителям украинской летчицы объявлено о подозрении в захвате заложника и похищении старшего лейтенанта вооруженных сил Украины Надежды Савченко. По сообщению пресс-службы прокуратуры Киева, под подозрением боевик террористической ЛНР Игорь Плотницкий и его сообщник, гражданин России Александр Попов. В ходе досудебного расследования, заявляет прокуратура, установлено, что 17 июня Плотницкий вместе с Поповым и другими боевиками напали на военнослужащих батальона теробороны «Айдар». В ходе противостояния террористам они захватили в плен офицера Надежду Савченко. Преступники вывезли ее в Луганск и держали в здании областного военного комиссариата. А поздно вечером, 23 июня, в сопровождении вооруженных боевиков в грузовике Газель Савченко вывезли из Украины. Как сообщалось ранее, украинская летчица опознала в главаре так называемого ЛНР своего похитителя, увидев его по телевидению. Об этом написал в Твиттер ее адвокат Николай Полозов. В России Надежду Савченко обвинили в причастии к убийству двух российских журналистов, а затем еще и в незаконном пересечении границы Российской Федерации. США обеспокоены возбуждением нового уголовного дела против украинской летчицы. Об этом сообщила спикер Госдепартамента Шаджин Псаки. По ее словам, обвинения в незаконном пересечении российской границы противоречат здравому смыслу. Псаки отметила, что боевики похитили Савченко и против ее воли тайно перевезли в Россию. Решение российского суда оставить украинскую летчицу под стражей представитель Госдепа назвала нарушения Минских соглашений. США призвали Россию немедленно освободить Украинку. Выборы, которые планируют провести 2 ноября, самопровозглашенные ДНР и ЛНР, незаконны. Об этом заявили министры иностранных дел стран Вышеградской группы. По их словам, эти выборы идут в разрез с минскими договоренностями от 5 сентября. В этой связи министры призывают к соблюдению Минского протокола для установления в регионе мира и стабильности, которые будут основаны на уважении суверенитета и территориальной целостности Украины. Четверка также призывает Россию содействовать мирному решению конфликта и не признавать эти выборы. В Вышеградскую группу входят Чехия, Венгрия, Польша и Словакия. Ранее президент Словакии пригласил президента Украины принять участие во встрече стран Вышеградской четверки и Германии 16 ноября этого года. Таким образом, Словакия, которая сейчас председательствует в группе, стремится засвидетельствовать поддержку Украине. В Днепропетровской области был расстрелян инкассаторский автомобиль. Погибло четверо людей. По данным областной милиции, вооруженное ограбление произошло ночью возле села Ляшковка Царичанского района. Автомобиль перевозил деньги из Киева в Днепропетровск. Когда его обнаружили в кювете на трассе, сейф был уже взломан и денег в нем не было. Инкассаторы были убиты из автоматического оружия. Открыто уголовное производство по статье «Умышленное убийство». Это было второе нападение за ночь на данный инкассаторский автомобиль. Первый раз машину обстреляли из гранатомета на трассе в Полтавской области. Однако тогда ей удалось скрыться с места нападения. Милиция открыла уголовное производство из-за пожаров в кинотеатре «Жовтань». Об этом сообщили в столичной милиции. По их данным, здание подошли умышленно. Ускорить расследование дела, установить точную причину возгорания призвал сегодня киевский голова Виталий Кличко. Он поручил проверить пожарную охрану во всех общественных местах Киева, таких как концертные залы, музеи, выставки. Кроме этого, мэр рассчитывает, что Киевский горсовет на следующей сессии примет решение о передаче Жовтня в собственность трудового коллектива. При этом он подчеркнул, что профиль деятельности кинотеатра будет сохранен и призвал политиков не спекулировать на теме якобы возможной его приватизации. Международная федерация футбола опубликовала официальный видеоролик Чемпионата мира по футболу 2018 года, в котором Крым изображен как часть России. В видео показан Большой театр в Москве, на фасад которого проецируется презентация эмблемы Чемпионата мира 2018. На 19-й секунде видео изображена карта России, где Крым уже часть этого государства. Ролик вызвал возмущение в украинской футбольной общественности. В свою очередь пресс-служба ФИФА сделала официальное заявление нашему телеканалу о том, что видео заказали в одном из креативных агентств Москвы, с которым была оговорена только съемка Большого театра. Об использовании изображения Крыма на карте России речь не шла. Украинская Федерация футбола обещает разобраться в ситуации. И вот как прокомментировали ситуацию в Федерации футбола Украины. Единственное наше желание, чтобы эта реакция была, чтобы она была конкретной, чтобы она была четкой. А самое важное, чтобы были соблюдены э, те мировые нормы, которыми мы руководствуемся в 21 веке, учитывая, что мы все живем абсолютно по, под одним небом и э, руководствуемся одними законами мировыми то мы рассчитываем на адекватную реакцию наших коллег. Обеспокоены такой яркой лжепрезентацией Крыма, как части России, украинские политологи. Они призывают Федерацию футбола Украины, Министерство молодежи и спорта немедленно отреагировать и подать иск по поводу этого видеоматериала. Это очень грубое нарушение всех международных норм, в том числе и спортивных. Это втягивание грубой, грязной политики в спорт. Должен быть скандал, который выйдет на европейский, на международный уровень. Очевидно, что Украина должна через соответствующие институции подать сначала обращение в ФИФА, обратить внимание, что есть нарушения, и потребовать их немедленного устранения. Если этого не будет сделано, подать иски в международные суды на ФИФА. Я думаю, что мы их выиграем. Я не думаю, что ФИФА заинтересованы в таком конфликте. Думаю, что они попробуют решить вопрос во внесудебном режиме. Чуже ближе к вечеру стало известно, что ФИВА удалила скандальный промо-ролик с официального сайта. Об этом сообщил пресс-секретарь организации Дэвид Ноэми. Он заявил буквально следующее. Цитирую: к сожалению, мы не обратили внимания на выбранную и использованную местным исполнителем услуг карту России, отмечу, что в последние месяцы звучат многочисленные призывы отобрать у России право проведения крупных спортивных событий из-за агрессии по отношению к Украине. Улучшение позиции Украины в рейтинге Doing Business 2015 говорит о том, что украинские реформы внедряются в правильном направлении. Об этом нашему телеканалу проинформировала Американская торговая палата в Украине. Представители АСС считают, что для дальнейшего повышения позиций в рейтинге и реального улучшения экономики Украины необходимо ускорить работу по принятию общественно важных законов и их практической реализации. Среди достижений Украины отмечено усовершенствование налоговой системы. Ожидается снижение ставок единого социального взноса, дальнейшее упрощение налоговой отчетности и переход на электронную форму отчетности для всех налогов. А сотрудничество с госорганами Украины Американская торговая палата собирается укреплять на основе принципов прозрачности и предсказуемости. 51 страна подписала соглашение об отмене банковской тайны. Согласно документу, обмен данными будет происходить раз в год. Впервые он состоится в сентябре 2017 года. Правительства стран будут запрашивать информацию о счетах нерезидентов у финансовых организаций и в автоматическом режиме направлять ее в страну, откуда происходят указанные лица. К подобной информации прежде всего относится имя владельца счета, его налоговый номер, а также получаемые им доходы по вкладам, прибыль от продажи активов и прочее. К соглашению присоединились все страны Евросоюза, ряд государств, которые не подписались под соглашение, включая Россию, США, Китай и Швейцарию, все же планируют присоединиться к информационному обмену до 2018 года. У арестованного российского миллиардера Евтушенкова отбирают башнефть. Московский арбитраж удовлетворил иск Генпрокуратуры России о возврате государству акций компании. Суд признал, что серия приватизационных сделок, по которой башкирский ТЭК перешел в собственность сына экс-президента республики Урала Рахимова, прошла с нарушениями. Возвращать активы придется компания АСК «Система» Владимира Евтушенкова, которая выкупала их у Рахимова. Миллиардер Владимир Евтушенков сейчас находится под домашним арестом. Ответчиками выступят его компания «Система». Ее подразделение система Инвест, а также сама Башнефть. Политологи считают, что это очередное проявление тоталитаризма, в том числе в управлении экономическим сектором. Это на самом деле очередной признак того, что в России существует недемократический режим и что там любой бизнес, даже олигархический, находится в сфере угрозы. В любой момент его могут отобрать. Новый антирекорд российской валюты. После утренних торгов в московской бирже за доллар давали 43 ,20 рубля 20 копеек, за евро 55 рублей 60 копеек. Центробанк России, в свою очередь, снова сдвинул границы валютного коридора. Эксперты говорят, что падение российской валюты связано с европейскими и американскими санкциями против России, инфляцией и уменьшением цен на нефть. 29 октября к причинам, толкающим рубль вниз, добавилось то, что Федеральная резервная система США завершила свою самую масштабную программу стимулирования рынка ⁇ количественное смягчение. Россия может потерять средства резервного фонда меньше, чем за две недели. Об этом заявил российский экономист и инвестиционный менеджер Слав Рабинович. По его словам, действия санкций в отношении России продолжат негативно сказываться на динамике курса рубля, а любое новое потрясение может привести к катастрофическому обрушению. Так, по словам Рабиновича, на поддержание курса рубля в день ввода российских войск в Крым пришлось потратить 12 миллиардов долларов. На поддержание курса рубля 3 марта. В понедельник было потрачено 12 миллиардов долларов. Соответственно, всего лишь 10 таких дней требуется для того, чтобы сжечь 120 миллиардов долларов. При острой фазе кризиса финансовой, при финансовой международной финансовой атаке на рубль действительно можно получить 10 таких дней, и если продолжать сжигать, можно сжечь 120 миллиардов. Нефтедобыча в России за санкции может упасть почти на 30%. Об этом пишет Financial Times. Это случится с истощением действующих месторождений, так как необходимо разрабатывать шельф, Арктику и Сибирь. А в условиях санкций это будет крайне затруднительно. По данным российского центра международной торговли, страны, которые ввели санкции в нефтяной отрасли, поставляли 57% импортного оборудования для нефтедобычи. Глава Лукоила Вагид Олег заявлял, что российская нефтедобыча на четверть состоит от американских технологий. По по оценке большинства экспертов, бюджет Российской Федерации приблизительно на 50% формируется за счет продажи черного золота и газа. Своевременная и правильная проверка счетчика воды – это залог точных начислений за использованные услуги. Сегодня в Киев Водоканале рассказали о полном цикле проверки квартирных счетчиков холодной воды. От сдачи прибора на проверку до получения свидетельства о ее результатах. Подробности в сюжете Виктории Лопатиной. Сентябрьские платежки за оплату холодной воды стали в некоторой степени шоком для киевлян, у которых не установлены квартирные счетчики воды. В Киевводоканале разъяснили, показатели рассчитали на основании цифр в общедомовых водомерах. Если счетчики не пройдут проверку и их не признает водоканал и Киев энерго, тогда люди согласно действующему закону будут платить по нормам потребления, которые сегодня есть а это, к сожалению, гораздо больше, чем люди платят по приборам учета. Поэтому для населения, для потребителей гораздо лучше быстренько закончить процедуру подписания прямых соглашений, проверить и поставить новые приборы учета и платить намного меньше переверить или поставить новые приборы облику и сплачивать на меньше. В а Киеве водоканалы в который раз напоминают, квартирные счетчики воды следует проверять каждые 3-4 года, но в общей сложности не более трех раз, ведь срок эксплуатации водомера 10-12 лет. Из-за наших внутридомовых сетей, из-за их изношенности, из-за ржавчины, счетчик начинает изнашиваться, он механический. Он может или остановиться, ну, например, меньше стать показывать, либо, например, когда зарастает его сечение, внутри, вы знаете, такие отложения, отложения, отложения. Он наоборот, из-за своей природы, из-за своей механической природы, он может показывать больше. И тогда для того, чтобы защитить, нужно сравнить, для того, чтобы понять, больше или меньше он показывает. Его нужно сравнить с чем-то, что есть точнее. Это эталон, это и есть поверка. Тема поверки водомеров сейчас в Украине на слуху. Это привело к тому, что некоторые организации пытаются нажиться на этом и предлагают поверку счетчиков с последующей выдачей всех необходимых для ЖЭКа справок. В Киев-Водоканале предупреждают, только их предприятие имеет право проводить подобные поверки и выдавать справки. На Водоканале услуга по поверке счетчика, в которой входит промывка, которую вы видели, а также Вызов и приход госповерителя с опломбировкой этого прибора стоит 51 гривну 20 копеек. Если кто-то э, сумеет принести 10 счетчиков и больше, то, таким потребителям предусмотрена скидка 10%. Для того, чтобы проверить квартирный счетчик, необходимо обратиться в ЖЭК с просьбой демонтировать водомер. Мастера должны установить на его месте специальную вставку, которая позволит пользоваться водой и не затопить квартиру. После поверки они же могут установить счетчик на место, а пломбировать его должен представитель Киев-водоканала. Виктория Лопатина, Олег Павлюченко, БТБ. Донбасс. Война и мир. Выставка фотографий с таким названием открылась в музейно-выставочном центре под Андреевской церковью. В экспозицию вошли 60 снимков, которые отображают наиболее драматические эпизоды за время проведения антитеррористической операции. На этих кадрах зрители увидят как радостные лица жителей освобожденных городов, так и солдат, готовящихся к очередному бою. Среди авторов профессиональные фотографы, журналисты, а также волонтеры, бойцы и местные жители. С 8 по 12 декабря экспозицию выставки «Донбасс. Война и мир» отправят в Брюссель. Организаторы говорят, что европейское общество должно своими глазами увидеть всю правду о происходящем. В условиях необъявленной Украине информационной войны, которая так ужасно, так жестко, так подло ведется против нашей страны, вы знаете, нам нужно бороться не только за сознание наших граждан. Нам нужно также бороться за наше присутствие в европейском пространстве, где сегодня нефтедоллары России пытаются исказить сознание, в том числе и европейцев, дать им искаженную картину, происходящего в Украине. За европейское будущее нашей страны может бороться каждый из нас просто хорошо делая свою работу. Спасибо, что вы с нами в 21.00. Программа ⁇ Важный день ⁇ Я же с вами встречусь, как всегда, ровно в 20.00, поэтому не переключайтесь, оставайтесь с БТБ и до встречи.